Чого хоче східна Україна і яким є справжнє обличчя Сходу сьогодні? Ми поговоримо з Любою Міхайловою, засновником платформи культурних ініціатив ізоляція, яка перевтілила колишній індустріальний завод на окраїнах Донецька у культурний простір. Зараз там проходить український літературний фестиваль на тему мова та насильство. Дякую, Любо, що знайшли сьогодні для нас. Час Отже, створюючи ізоляцію, ви намагались використати творчу енергію для якихось соціально економіку. Змен у регионе. Насколько монолитным у своих настроях сегодня є схеды региона Украины? Я бы хотела сказать таким: во-первых, благодарю вас, что вы пригласили на эту передачу. И я хотела бы, чтобы сегодня нас услышали и услышали альтернативное мнение о Донбассе, о людях, которые там живут. Нам досталось наследство постиндустриальное наследство территория, на которой фактически находилось 90% индустрии. Соответственно, это была такая моноэкономика и моноидеология. И эта моноидеология была одно общее мнение, одно на всех. И любое другое мнение ⁇ это враг. Четыре года назад, когда мы решили открыть, возродить на Донецком заводе изоляционных материалов, где мой отец был директором 50 лет, через культуру, через творчество возродить новую жизнь, мы верили в то, что творчество и культура может быть таким рычагом, обвиняющим рычагом. За эти четыре года, что мы увидели? Что в первый наш проект, мы провели огромное количество проектов, фактически это мультидисциплинарный центр, в котором мы даем возможность художникам писателям, музыкантам реализовывать свои проекты. Мы не диктуем, мы даем площадку высказаться. Mm -hmm. За четыре года мы видим, что с первых тысяч человек, которые посетила нас за летний сезон 2010 года, в прошлом году было 20 тысяч людей, огромное количество людей, студентов, приняли участие в проектах. То есть мы видим, что количество людей, у которых интересует другое мнение, растет вместе с интересом к творческим, креативным индустриям. Работает не в промышленности, а работа где-то, где ты можешь обеспечить сам себя интеллектуальным трудом. Вы сейчас проводите цей литературный фестиваль, э, мовный литературный фестиваль. Э, Пытание мовы и захисту російської мовы постало сегодня дуже э, актуально э, и стало на первый план. Насколько эта проблема реальна, чи вона все ж таки надумана, зокрема для Східної Украины? Я хочу сказать так. Я выросла, родилась и выросла в Донбассе. В Донбассе это многонациональная культура, многонациональное общество. В каждой семье, в моей тоже, есть несколько национальностей. В моей семье есть русские, украинцы, болгары, греки. И вопрос языка никогда вообще в этом регионе не стоял. Последние сто лет здесь очень сильно доминирует и э, доминирует русский язык. А, мы видим это в переименовании сел. Мы знаем, что э, Мариуполь стал Ждановым, там Бугас был еще чем-то. Мы видим, как а, что человек за последние 50-60 еще 20 лет назад с украин украиноязычный человек не имел больших шансов, э, так сказать, э, пройти образования по пройти, да. и сегодня как бы. Но ну, а, и мы знаем, что сегодня в общем-то это население говорит русским языком, и вопрос хотя там огромное количество, всего 8% этнических русских, которые могут ассоциировать себя с Россией. Uh -huh. И сегодня вопросы языка это такая очень приятная кнопка, которая манипулирует ä, при любом переходе власти. То есть мы видим, что язык это... Мы не, не мы не ставим вопросы экономики, то есть вопросы социальных гарантий людей, uh -huh. вопросы здравоохранения. Давайте займемся языком. При каждой переменной власти язык это кнопка. У нас буквально одна Я хочу я хотел бы сделать узагальненное вопросы задать. Почему это происходит и что вообще сегодня происходит социальным средовищем Сходной Украины? Социальным средовищем Сходной Украины, я хочу сказать, происходит следующее. Есть э, остатки населения, того, о чем я сказала, э, это население отмона индустрии. Угу. Те, которые ассоциируют свое счастье, миф о счастье с бывшим Советским Союзом России, это очень агрессивно настроенные люди, и их видно, их показывают. И к ним призывают местные власти прислушаться. И существует огромное количество людей, а, которые образованные достаточно, они находятся в, в шоке, они не знают, как себя вести, потому что пойти на э, заточенную арматуру, ты не хочешь послать своих детей. То есть я хочу сказать, что происходит, одним словом, про, мы все видим результаты гуманитарной катастрофы, mm -hmm. которую государство последние 20 лет не проводило никакой культурной политики, образовательной политики, никакой э, политики работы с людьми, обмена, политики гордости своей страны. Э, Страны. Сегодня положить, я скажу только опять, секунд секунд Сегодня проехать с флагом Украины на э, машине по Донецку опасней э, ты имеешь рисковать э, своей жизнью, чем э, проехать с георгиевской ленточкой. Но мы все верим, и большинство людей в этом регионе хотят жить в Украине. Дякую дуже и нагадаю гостем студии была Любовь Михайлова, на чем у нас на сегодня все.